Эх, коробка со шпильками влетает вообще прям замечательно. Вон одна, вторая. Тут посадочные поднаправляющие втулки перенесены. Вот здесь и вот здесь. Прям залетает. Вот одна направляйка. Вот вторая. Тут вот маленько подпилено под болтики. И все, на 4 точки крепления, как и было. Тут болты видно, к блоку прикручены. Тут шпилька, тут сквозная.